Уважаемые коллеги, сегодня врачу реализовывать профессиональную потребность учиться стало намного проще. Цикл вебинаров для врачей первичного звена Ассоциации Сирано – это уникальная возможность для врача продолжить свое обучение, не выходя из дома. Вебинары летнего цикла проходят в одно и то же время, каждую субботу и воскресенье. 15:30. Курс «Избранные вопросы хирургии и урологии». Руководители направления – профессора Теодорович Олег Валентинович и Соколов Юрий Юрьевич. 16:30. Объединенный курс лекций по общей врачебной практике и курс мини-лекций по кардиологии «Кардиологика». Читаю профессор Стремоухов Анатолий Анатольевич и председатель Ассоциации Сирано Власова Надежда Леонидовна. В 17:30 начнется объединенный курс «Неврология для педиатров» и «Актуальные вопросы рефлексотерапии». Научные руководители – профессор Зыков Валерий Петрович и профессор Тян Виктория Николаевна. 18:30 курс психиатрии совместно с кафедрами психиатрии и сексологии, а также детской психиатрии и психотерапии Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования. Это еще не все. Несколько вебинаров по неонатологии и оториноларингологии пройдут по выходным в 14:30. Следите за расписанием, чтобы ничего не пропустить. Регистрация доступна на сайте www.edu-sirano.ru. До встречи! Глубоко уважаемые коллеги, в государственной системе подготовки медицинских кадров основное место занимает качество ее. Российская медицинская академия непрерывного профессионального образования заранее подготовила целую серию таких мероприятий, которые позволят более легко, комфортно практикующим врачам войти в новую систему профессионального допуска. Традиционным партнером Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования в области организации образовательных мероприятий в системе НМО является Ассоциация врачей первичного звена Сирано. Если вы хотите совершенствоваться в профессии, если вам интересно и если ваш нос любознателен, то эта программа для вас. Добрый день, уважаемые коллеги. Я врач-оториноларинголог, профессор кафедры болезней уха, горла и носа имени Сеченова Сеченовского университета Никифорова Галина Николаевна, заведующая нашей кафедры Свистушкин Валерий Михайлович. С очень многими из вас мы знакомы и очень рады тому, что у нас есть возможность общаться с вами. И сегодня я бы хотела поговорить о такой мультидисциплинарной проблеме, как храп и синдром обструктивного апноэ сна. Собственно говоря, оториноларинголог – это не единственный врач, который занимается этой проблемой, и скорее это не главный врач, который занимается этой проблемой. А проблема очень широкая, потому что после 30 лет у нас ежегодно с возрастом у пациентов нарастает частота и храпа, и апноэ сна. Собственно говоря, после 60 лет редко кто достаточно бесшумно дышит во сне. Как правило, храп сопровождает всех. Но храп – это феномен звуковой. И, собственно говоря, когда пациент просто храпит, кроме неприятностей для окружающих и определенных проблем, которые могут быть связаны с сухостью в полости рта, у него не возникает. Но если этой ситуацией не заниматься, то шумное дыхание во сне, храп, может перейти в более тяжелую форму, а именно синдром обструктивного апноэ сна. Почему же у нас начинает формироваться такой грозный синдром и чем он опасен? Итак, как же формируется именно синдром обструктивного апноэ сна? Человек засыпает, у него максимально расслабляются мышцы глотки, и, в общем-то, начинается тенденция к спадению просвета глотки. И на каком-то этапе это спадение осуществляется за счет нарушения мышц
тонуса мышц глотки. И в этот момент человек продолжает делать дыхательные движения, но за счет того, что у него полностью сужен просвет глотки, у него эти движения оказываются неэффективными. Звуковое сопровождение дыхания прекращается, у человека наступает апноэ, то есть никаких эффективных движений не происходит. Я имею в виду дыхательных движений не происходит. Но снижается сатурация кислородом крови. И в этот момент у нас начинает просыпаться головной мозг, которому элементарно не хватает кислорода. И он начинает стимулировать наши мышцы, и человек резко вдыхает. Возникает громкий звук, человек вдыхает, он начинает дышать нормально со звуковым сопровождением, сатурация крови улучшается, и человек опять засыпает. Но, естественно, он просыпаться может не полностью, а просто немножко взбадриваться, то есть сон переходить может в другую фазу, и это мешает нормальному отдыху пациента. И вот такие эпизоды могут повторяться достаточно часто. Кроме эпизодов апноэ различают еще эпизоды гипопноэ, когда дыхание вроде бы сохраняется, но оно является неполноценным. И вот степень тяжести синдрома обструктивного сна зависит от индекса апноэ-гипопноэ. Собственно говоря, если у человека в течение часа у нас имеется до 10 эпизодов апноэ, это апноэ легкой степени тяжести. Если от 10 до 20, это апноэ более тяжелая, средней степени тяжести. И больше 20 эпизодов апноэ в течение часа – это синдром обструктивного апноэ сна тяжелого течения. Если говорить о сочетании апноэ и гипопноэ, то тогда легкой степени синдрома апноэ сна считается при наличии эпизодов апноэ и гипопноэ до 20, средней тяжести до 40, и тяжелая может быть 140 и более эпизодов апноэ и гипопноэ в течение часа у пациента. Но сам эпизод апноэ, он должен быть продолжительностью от 10 секунд и выше, потому что эпизоды апноэ менее 10 секунд – это может быть физиологической нормой. То есть мы с вами периодически можем задерживать дыхание во сне, и это не является патологическим процессом. Патология это становится, когда эпизод увеличивается до 10 секунд и больше, и этих эпизодов становится много. Чем же опасно вот такие вот остановки дыхания во сне? Во-первых, в этот период у человека резко повышается давление, особенно диастолическое. Падает насыщение крови кислородом, страдает и головной мозг, и сердце, и другие органы и системы. И нарушается сон. Вот для пациентов, которые имеют синдром обструктивного апноэ сна, характерна дневная сонливость. Они не высыпаются. Если синдром протекает тяжело, такие пациенты могут засыпать в любом положении и тут же начинать храпеть практически в течение всех суток, поскольку сон у них нарушен, и за ночь они полноценно не высыпаются. Как же лечить синдром обструктивного апноэ сна? Ну, прежде всего, мы должны понимать, что есть предрасполагающие факторы к развитию данного синдрома. Например, избыточная масса тела, гиперстеническое телосложение. И в этой ситуации мы должны рекомендовать пациенту, во-первых, снижение массы тела, во-вторых, выбор положения во время сна, чтобы уменьшить риск развития этого синдрома. Например, многие пациенты при легкой степени СААС храпят только в положении на спине. И если они будут следить за своим положением, а для этого есть различные и приспособления, которые не дают пациенту лежать на спине, и есть помощь, скажем, их родственников, которые будят пациента и заставляют его переворачиваться. Таким образом, мы можем избегать у таких пациентов развития каких-либо тяжелых осложнений обструктивного апноэ сна, а в течение нескольких недель у человека может сложиться стереотип правильного положения во время сна, и он перестает храпеть
так, чтобы наступали клинически значимые изменения. И, конечно, уважаемые коллеги, когда мы говорим о лечении больных с теми или иными патологическими процессами, в том числе и с храпом и апноэ сна, мы пытаемся начать с малоинвазивных или консервативных методов лечения. И если это не помогает, тогда прибегаем к более инвазивным и более агрессивным способам ведения таких пациентов. Но вот в отношении консервативного лечения храпа тут нам могут оказать определенную терапевтическую помощь постилки суланорфл, или, как их по-русски правильно можно назвать, нихрапин, которые специально разработаны для естественного уменьшения храпа за счет улучшения качества сна на фоне облегчения дыхания. Эти постилки уменьшают храп за счет эфирного действия масла мяты. Эфирное масло мяты традиционно, мы об этом все с вами хорошо знаем, улучшает работу дыхательной системы, освежает дыхание. Эти постилки обладают доказанной эффективностью. Но кроме эфирного масла мяты в состав этих постилок еще входит алоэ вера, пектин и витамины В5 и Е. И вот это сочетание является эксклюзивным, уникальным и как раз обеспечивает такой выраженный терапевтический эффект действия постилок нихрапин. Эффективность постилок сурунолфл нихрапин проверена в ходе опроса об удовлетворенности при использовании этого препарата. И по результатам опроса получили, что немедленный эффект от храпа испытывают 90% пациентов, которым предлагали использовать данный препарат. Улучшение качества сна 95% испытуемых, улучшение дыхания 97,5% испытуемых, более свежее дыхание также 97,5%, и общая удовлетворенность была тоже высокая, 97,5% испытуемых отметили удовлетворение использования данного препарата. И препарат очень экономичный, одной постилки суранофл нихрапин хватает на всю ночь, но чтобы продукт был максимально эффективным, необходимо раствориться на языке этой таблетки, дать ей такую возможность перед сном. И, как я уже сказала, постилки хватает на всю ночь с достаточно хорошим терапевтическим эффектом. Поэтому такие постилки мы можем рекомендовать к широкому использованию пациентов, у которых имеются те или иные проявления храпа. И если такие результаты мы достигнем, то положительные, то, наверное, прибегать к хирургии и не придется. Это очень важно, поскольку хороший сон обеспечивает нам нормальную дневную и утреннюю активность. Если у нас имеются предрасполагающие факторы, связанные с анатомией носа, носоглотки и глотки, то тогда пациент уже приходит к оториноларингологу, и оториноларинголог проводит хирургическое лечение. Наиболее распространенное хирургическое лечение – это операции по восстановлению носового дыхания, септопластика, подслизистая вазотомия нижних носовых раковин и другие операции на носовых раковин. Если говорить о глотке, это тонзилэктомия, или в детстве может быть проведена тонзилотомия, это увалотомия и увалопалатофарингопластика. Тяжелые формы апноэ или формы апноэ, которые очень устойчивы к проводимому лечению, лечатся с использованием так называемой СИПАП-терапии. Это маски, в которых пациент спит, которые создают постоянное избыточное давление в дыхательных путях и тем самым предотвращают развитие эпизодов апноэ. Такая схема лечения обычно используется у пациентов, связанных с обструкцией дыхательных путей, но есть еще центральное апноэ сна. И вот таких пациентов лечат неврологи. В данной ситуации обычно неврологи определяют те способы лечения, с помощью которых они ведут таких пациентов. Но, естественно, всегда встает вопрос, а какой же врач должен лечить пациентов с обструктивным апноэ сна?
Но дело в том, что традиционно во многих странах мира и в России этим занимаются сомнологи. Но вот юридически у нас нет такой специальности, как сомнология. И поэтому, хотя мы и направляем, и у нас есть сомнологические кабинеты, есть врачи, которые осуществляют сомнологический прием, ну, это, как я уже сказала, юридически не закреплено. Такой специальности в нашей номенклатуре, к сожалению, нет. Но все-таки, прежде чем оториноларингологу приступать к тому или иному лечению, особенно инвазивному, необходимо провести исследование. Основным диагностическим приемом для выявления апноэ, синдрома обструктивного апноэ сна является полисомнография. Полисомнография, она учитывает многие показатели человеческого организма во сне, включая и электроокулографию, и электрокардиографию. Собственно говоря, есть и разновидности исследования, которые отслеживают только те или иные показатели. Например, вот кардиологический мониторинг, он не учитывает, допустим, видеоокулографию и так далее. Объем обследования обычно определяет врач, который ведет сомнологический прием. Большое спасибо вам за внимание. Надеюсь на дальнейшие встречи. До свидания.